Житья, ветер воскресенья. Такие простые слова. Сочетается с тобой, сочетается с тобой.

Сильно даже дела сын жить На всей Помните, как Иисус сделал, когда подошел, Он медлил, чтобы спасти лазаря Когда было сказано, вот Господи, тот кого ты любишь, Он болен Иисус остался на одном месте и не пошел, как бы избавлять. Будто мы просим уже три года, а война не заканчивается, не заканчивается. И кажется, что все плохо и плохо. Господь сказал, это не к смерти болезнь. Но оказалось, Лазарь умер. Он вошел в эту смерть. Украина вошла в эту смерть. Украина вошла в эту войну, в это поражение, в это разрушение, в это разорение, в это разграбление, в это. Что дети возят в рабство, грабят заводы, грабят имущество, грабят вы... унитазы, стиральные машины, всякие кофеварки, грабят зерно. Как будто Господь отказался отвечать, э -э как будто он остается на одном месте. Послушайте, Лазарь, как Украина. Представьте, Лазарь как Украина. И он умер все-таки. И те, кто ходатайствовали, те, кто ходатайствовали и ожидали Господа, и Демаха и Мария. Как будто все было зря. Как будто все было зря. И Лазарь умер. Все нету спасения. Нету спасения. Но послушайте. Они уже знали Иисуса как Целителя. Они уже много раз видели Иисуса как Целителя. Как того, кто творит чудеса, исцеления, чудотворения, какие-то вот такие. Но они не знали Его еще. Воскресение и жизнь. Вы услышьте, они не знали еще Иисуса, как воскресенье и жизнь, но Он собирался открыться. Отец собирался открыть Иисуса, Сына Своего. Воскресіння та життя. І я вірю, і вірою проголошую, що отець відкриває Ісуса Україні і іншим народам через те, що буде в Україні. Воскресіння, як Воскресіння і життя. І Ісус подойшов до цієї крабниці і гробким голосом крикнув. услышат голос Сына, услышат голос сыновей, услышат голос Сына через нас, и услышавшие живут. Кто-то здесь согласен с этим? Можете поднять руки? Знак для Господа и Ангела. Можете поднять руки? Давайте сейчас будем проглашивать к тому, что уже умерла. К тем областям, которые как бы уже покрыты тьмой. Фронта. И даже к этим переговорам, там, где разменивают Украину, там, где разменивают Украину, как разменные монеты. Но Иисус пришел в храм на то место и попереворачивал столы этих менял. Столы этих менял, которые знают, что и как выгодно поменять. Они знают, они умничают, что отобрать от Украины, что разменять электростанцию на что разменять на полезные ископаемые но Иисусе его спросили